Вот мы его поставили в прикуриватель. Получается изогнут на свою сторону. СП не перевернут. Так, у нас сейчас еще Bluetooth. Сразу по умолчанию. То есть. Грубо говоря, включаем телефон. Убираем Bluetooth. Убираем поиск. Вот у нас G7. Очень холодно, простите. Все подключено. Отлично. К телефону подключились. Так, дальше переходим к настройке. Сразу при вас буду настраивать. А, снизу есть кнопка, называется Channel. Один раз нажимаем и выбираем частоту. Допустим... 90 и вот так вот сделаем все еще раз нажимаем подтвердить так теперь включаем магнитолу выбираем частоту 91 и 3 Выбрали. Тишина. Так. Дальше у нас, соответственно, включаем телефон и ищем. сейчас у нас играет радио ну в смысле приемник мобильный. громкость конечно приходится сильно завышать хотя вот здесь есть кнопки громкости можно а, здесь кнопки громкости переключают треки максимальная громкость 30 стоит судя по инструкции Кнопка, которая моргает трубочкой, это пауза. Некоторые щепение есть, но в дороге его не будет слышно. Да, кстати говоря, на телефоне можно просто попробовать прибавить громкость. Да, там сильно сильно была убавлена все отлично так практически минимальная кромкость магнитола была так с этой функцией bluetooth тут все понятно разговоры также думаю тут все нормально будет так следующая функция это у нас Карточка памяти. Также положил в папочку все. Так у нас получается. Вот у нас контактами. Соответственно, также все воспроизводится. Треки переключаются, громкость тоже. Это также пауза. Is connected successfully. Все у нас отлично, все произносится. Все стоит, в принципе. Все отлично.